Дикой Охоты находился на палубе Нагльфара, огромного корабля, способного путешествовать между мирами. По совету Гейльса, ведьмак отправился в путешествие за солнечным камнем, артефактом, необходимым, чтобы завлечь Чередина в ловушку. Мак, ты гляди, кто идет! Геральт, убийца великана! Любишь серебро, да? Освободи меня, умоляю. Почему тебя приковали? Меня подставили. На меня повесили убийство. Я не любил старого Греттера, но не хотел его смерти. Освободи меня, пожалуйста. Допустим, я тебе верю. Спасибо, я тебе этого не забуду. У меня нечем тебе заплатить, но если мы еще когда-нибудь встретимся, я тебя отблагодарю. Идти сможешь? Не беспокойся обо мне. Сейчас отдохну минутку, и все будет хорошо. Спасибо за помощь. Может, Ларс принесет с охоты зайчих шкурок? Я бы себе муфту сделала. А мне бы лисий шубу пригодилась. Эй, взгляни-ка сюда! Чего бы хотела от мужа? Чтоб он меня на охоту взял. Вместо того, чтобы горшки здесь ворочать.
Я из лука стреляю лучше него. Мы служим той, что вечно дева, мать и старуха. Эх, жалко Гретера. Хороший был мужик. Да, и пил мало. А для этого сукина сына Йорга смерть на скале слишком мягкое наказание. Надо было с него шкуру спустить. Не говорите так. Мой брат был хороший. Тише, малышка. Ты не знаешь, что говоришь. Твой брат был скверный человек, преступник. Чем быстрее ты его забудешь, тем лучше. Уйди, человек. Дай мне спокойно выдержать траур. Что здесь случилось? Мой брат! Его приковали к скале! Это из-за меня! Почему из-за тебя? Мне не нравился этот дядька Гретер. Он был толстый, и от него воняло. Как-то раз я сказала брату, что дядя делал мне плохо, а Йорк взбеленился и его убил. А потом его схватили и приковали к скале. Такой у вас закон. Убийца должен быть наказан, даже если убил, чтобы спасти кого-то другого. Но я соврала Йорку. Дядя ничего мне не делал. Просто от него воняло, и он мне не нравился. А теперь Йорк умрет. С твоим братом ничего не случилось, я его освободил. Думаю, он скоро передаст тебе весточку. Правда? Спасибо, спасибо. Я больше никогда не буду врать. Обещаю. Признание на скелете, Герман. Именно.